Бугеру Валентин Иванович, 60 лет. Я приехал с Дебальцева, Донецкой области. Беженец, так сказать. Рассказать вам свою историю? Расскажите вашу историю. Чего вы сюда Я пришел сюда исключительно по зову сердца отблагодарить тех людей, которые мне помогли в такую минуту жизни, тяжелую, которая была у меня уже когда-то, когда меня Россия погнала с Чечни. Вернее, я вынужден был бежать от России с Чечни на свою историческую родину на Украину. И приехал я в Дебальцево жить. И там поселился в мире, в спокойствии. И жил там 20 лет с 93 -го года. Почти 22 года. Ну и там меня она достала. Потому что пошла война. И я вынужден был оттуда уехать, бросив два дома, свое частное хозяйство, работу хорошую. И мы переехали с женой и с моей малолетней дочкой, дочерью 12 лет сюда, в Киев. Дочка в попыхах этой переезда еще сломала свою руку, и сейчас они находятся тут на лечении в Киеве. Ну, а я не мог оставаться, как говорится, без заботы, без мысли, без мысли о заботе о своих детях. И поэтому я обратился в штаб сюда, в Киеве, и попросил меня расселить куда-то на Украину, где я мог бы уже жить и воспитывать свою дочь и, и жить семьей. Я попросился в Винницкую область. И ребята откликнулись на мое, желание. Загрузили меня бутербродами, водою, посадили в, бесплатно в поезд и отправили в Винницу. Там встретили меня тоже товарищи с МНС. Вот, кстати, представитель Игорь, капитан. Бесплатно распределили меня, определили на ночь в гостиницу. Утром меня с рук на руки сдали Сдали другому представителю МЧС. Вот. Те отвезли меня в департамент социальной политики. Предложили там мне, эти работники, на выбор места для проживания. Я попросил, что? Что мне надо для жизни? Крыша над головой, для дочки школа и хоть какая-то работенка. Уже я не говорю какая, хоть какая. Вот. Ну и все так, в общем-то, эти все три слона сошлись вместе, на которых я и ныне отстаю. Посадили меня также бесплатно на автобус и отправили в Аратевский район. Прямо возле села, на трассе, меня встречал подполковник милиции Владимир Павлович и голова сельрады. МЧС, да. И голова сельрады привели меня на место поселения, дом. Дом хороший, кирпичный, конечно, голый, пустой, стоят только голые кровати. Вот, но при Божьей помощи, при своих руках и люд, людском участии обжиться можно. Мне уже это не привыкать. Вот. Пошел в магазин покупать, думаю, хоть кусок хлеба, булку хлеба, точнее, да, да хлеб, солью посыпать, потому что денег-то было в обрез. А переночевать-то как-то надо покушать. Прихожу уже туда, в эту дерев... в сельскую в эту хату. Стол заваленный у меня харчами молоко, сметана, яйца, сало, всякие консервации нанесли люди соседи. Постельное белье принесли, мыло принесли. Живи. Утром прибегает голова сельрады, уже с ведром глины, песку, подмазали печку, потому что дом пустовал три года. Там протекала крыша, упало дерево, обломил, Шефер завалился. Все это хлопцы сделали, потому что я был бы не в состоянии. Нет ни инструментов, ни лестниц, ничего. Все сделали живи, Валентин Иванович. Если ты хочешь тут оставаться, мы сделаем все возможное для того, чтобы ты тут жив и остался довольный. Потому что мы тебя берем как бы ответственны теперь за тебя. Я говорю, я увидев такое отношение, я не могу уже сказать нет, уже хотя бы по этой причине. Я уже не говорю, что просто домой мне назад пути нету. Там уже, как говорится, ДНР есть или нет, но там пропитано уже тем духом. Там долго надо будет вправлять мозги и утверждать Украину. А здесь Украина, а я хочу жить на Украине, я ее люблю и говорю всем. И там пытался доказать какую-то полемику ходить с товарищами там по работе все, но я натыкался на глухую стену непонимания, отчуждения. Вот оккупанты они все. Я был не согласен во мнении их, и поэтому я был там чужаком. По-любому уже туда мне нет пути, и я об этом уже и не пожалел, потому что я увидел, что говорится есть на что менять. Вот. И я еду туда с большой и надеждой и уверенностью что уже и второй, и в третий раз, когда мне в жизни вот такие получались пожары, говорят, один переезд равен двум пожарам. Вот. А меня их уже после Чечни получается два, это четыре пожара. Вот. Я верю, что при помощи государства, которое тоже обещает, правда, я еще ничего не видел, но начисления-то какие-то идут, и ребенку, вот, и жене, и мне, как переселенцам. Вот. Потом в самом райцентре, вот это тоже с управления социальной политики. Женщина сказала, мы же не тебе поможем. Она у меня швея профессиональная. Мы говорит, если надо, мы откроем филиал ателье. Вот. Предприниматель этот поможет с, с техникой с машинками. Ни в коем случае. Но Они меня не и только, и только и бросили. Постоянно. Я с большим трудом домой с райцентра уехал с сумками, опять же, с харчами. Так что на первый случай у меня есть все. И главное, у меня есть надежда, которую я увидел. Вот это в лице вот этих ребят с погонами.